sorry, I'm sorry, sorry. Psych. By the way, you've been uninvited, 'cause all you say are all the same things I did. Зачем эти собаки за мной гонятся? Что им от меня вообще надо? Альфа, тут остался щенок. Что с ним делать? Пока что этот щенок безвреден для нас. Но когда он вырастет, он станет нашим конкурентом. Поэтому лучше расправься с ним сейчас. Ну, Альфа, Избавься от него. а ну стой! С такими ранениями он вряд ли выживет. Можно оставить его. Все еще жив? Удивительно, он до сих пор жив. Да в нем течет кровь вожака. Я не могу его убить. Я спрячу тебя в укромном месте. Пошли. Ну вот, хорошее местечко. Спасибо вам. Бруно. Меня зовут Бруно. И смотри, не проболтайся, что я оставил тебя в живых. Вообще, лучше не разговаривай ни с кем. Хорошо. А, кстати, у тебя есть имя? Да, меня зовут Арчи. Хорошо, Арчи, оставайся тут. Первое время я буду носить тебе еду. А потом ты сам. Ясно. Но когда ты вырастешь, тебе надо будет уйти отсюда. Я не смогу скрывать тебя вечно. Хорошо. О, меня зовут. Я пойду. Бруно, иди в лагерь. И зачем я так убежал из дома? Теперь скрываюсь от псов, которые хотят меня убить. Уголь. Пропатрулируй, пожалуйста, территорию. Хорошо.